Если новенький стишок не напишешь, так зачем тебе, дружок, фестивали? А ты дышишь глубоко, нервно дышишь, вспоминая песню девочки Гали. Галя рыжая, смешливый подросток, любит визбора и семечки тоже. А поет она пронзительно просто, так пронзительно никто петь не может. И наука, и на жизнь пара строчек, и сердечный костерок не потушишь. За живое так возьмет, между прочим, что согреются озябшие души, расцветет зимой уснувший подснежник, и сияние в небесах заполощет, когда Галин голосок безмятежный окрылит твою душевную площадь. Ты опять приник к нутру диктофона в сотый раз, а как впервые услышишь, написать сильней, увы, нерезонно. И ты дышишь глубоко, нервно дышишь. Чем похожи разные фестивали, в том числе и северные? Фестивальный недосып песней авторскую сыт, перлами крылатой байки, криком ненасытной чайки, а еще кружением жажды снова встретиться однажды, чтоб согреть чаек остывший и в туман, что выше крыши, отпустить аккорд известной не состарившейся песни, той, которая под сердцем слаще перца, горше перца расставание, рисование неизвестности дорожной. Недосып легко и сложно, неотложное возможно. И, наверное, еще я бы хотела, поскольку познакомили меня здесь с Виктором Самусем, я думаю, что это знакомство будет продолжаться, более глубокое, самостоятельное. А история рядом жила и училась доверчивым взглядом, при котором и слов-то не надо, и большие дела, не дела. Извините, ночь недосып. Сейчас, извините. Ну, ладно, тогда я вам оставлю кусочек. Извините, долго. Давайте так. Пинежские фестивали у нас тоже славится. Это большая река, соединяющаяся в три и уходящая в Белое море. Я на Пинегу по выбегу, по бережку пройду. Я не денюшку, а сенюшку у пристани найду. Мимо лодочки проходочкой примну камешок. Не на удочку, на юбочку засмотрится дружок. Юбка шаркает по камушкам беечкой. Да чего же недогадливый Сенечка, мне не жалко, а жарко глаза проглядит, самошитая обнова разговор веселит. Для ухили, для жарехи рыба ловлена, и кому такие крохи уготовлены? Неудачи не для плача, рыбий день иссяк. Понапрасну время трачу, покатаемся. Я до лодочки ходила босиком, мы качались над рыбьим косяком, вдоль по Пинеге, по речушке не обмолвились словечушки, в полулыбке объяснялись, 5 минуток затерялись в луговине,
не нашлись, но зато семьёю сеней прижились. Мои Полюшка и Колюшка и Венечка все обличием отеческим, как сенечка. У меня опять, что ягода живот, знать, Семёнович из семечки растёт. Тот-то в Пинежье прибудет рыбаков, расстараемся на несколько веков. Приезжайте на север.